Дима! Тихо ты! Сейчас мама разбудит. Что это было? Будильник. Будильник? Для чего он нужен? Он нужен для того, чтобы не проспать важные дела. Понятно. Ну а утро-то уже настало? Да настало уже. Наконец-то я дождался этого вашего утра. Хотя ты прав, длилось это недолго. Дима, ты проснулся? А давай проверим, стал я видимый для мамы или нет. Как? Ты просто выйдешь? Мама будет в шоке. Я могу ответить ей вместо тебя. Дима! А Что у тебя с голосом? Горло не болит? Нет, мам! Просто голос еще не проснулся. она меня слышит, значит и увидеть меня сможет. Прежде чем она увидит тебя, ее нужно подготовить. Зачем ее готовить? Она что, еда? Да не готовить, а подготовить, чтобы она тебя не испугалась, понимаешь? Конечно же нет. Если вы меня не испугались, значит и она меня не испугается, правильно? Все понятно с тобой. Я лучше знаю свою маму, понимаешь? Хорошо, как скажешь. Дима, с кем ты там разговариваешь? Давай, собирайся. С Валеркой разговариваю. Хорошо, мам. Опять ты про Валеру? Но это же правда, мам. У вас всегда правда. Второй день вы про какого-то Валерку говорите. Хватит уже. Нет времени в игры играть. Нам пора в парикмахерскую. Куда пора? Парикмахерскую. Парикмахерскую? Да, парикмахерскую. А что такое в парикмахерскую? Парикмахерскую это где делают разные прически и стрижки. Круто! Я с тобой поеду в парикмахерскую. Нет, тебе нельзя. Но почему? Я тоже хочу поехать с вами, пожалуйста. У тебя отличная прическа. Тебе не нужно. Хорошо, как скажешь. Дима, поехали, а то опоздаем. Иду, мам. Сиди тут и никуда не ходи. Сейчас я приеду и тебе все расскажу. Хорошо, но обещать не буду. Мне пора. В общем, сиди тут. Удачи тебе, Тим. Сиди тут. Удачи. А Ева тоже едет? Да, Ева тоже едет. Я что, один остаюсь? Мне пора. Сиди тут. Опять сиди тут. То иди там подожди, то иди здесь посиди. Нет, пока все уехали, пойду-ка я осмотрюсь. О, одежда. Переоделась-ка я для встречи с мамой. Пап-пап-пап-пап-пап. Смотрите, нравится? Нет? Ладно, пойду посмотрю еще что-нибудь. Пап-пап-пап-пап-пап. Как вам это? Нет? Не подходит? Пойду смотреть еще. Па-па-па-па-па-па-па. Опа! А как это? Супер? Нет? Странно. Пойду смотреть еще. Па-па-па-па-па-па. Нравится это? Мне нравится, да. Ставь лайк, а я пойду посмотрю еще что-нибудь. Да. Так. А это что за шкаф? О, еда.
Холодная. Очень холодная. Валера! Валера? Мама?